Мелкер Гарай, шведский писатель. Его творчество необычно, и сам он необычный писатель. Мелкер Гарай, член шведского общества авторов, состоит в Чилийском союзе писателей и в шведском отделении пен-клуба. В 2016 году Ассоциация чилийских писателей вручила ему памятную грамоту в знак благодарности за его литературные достижения. Гарай – автор серии книг «Тайные записки церковного сторожа», «Йозеф Кинский и смерть», «Крыса и другие злые новеллы», «Пугало», уникальной по замыслу книги MCV, «Диалоги», «Скрипты на закате», «Афоризмы». Многочисленные презентации его книг в Швеции, Франции и Чили, статьи в газетах, выступления по радио, его общественная деятельность и интересы в разных сферах сделали его очень популярным. По его произведениям сняты фильмы, поставлены театральные пьесы, сочинены музыкальные произведения. В университете Меллардален, Швеция, в рамках программы подготовки социальных работников рассказы Мелкера Гарая служат основой для обсуждения вопросов этики. Гарай – успешный европеец, состоявшийся бизнесмен, живущий в комфортном обществе, но при этом он задумывается и пишет об экзистенциальных проблемах человека, о вечных вопросах жизни и смерти, о тех сторонах жизни, которые остаются в тени. Как писатель Мелкер хороший стилист с интеллектуальным темпераментом, искренней любознательностью и содержательностью. И это позволяет ему донести свои идеи до самых разных читателей. Не зря он получает восторженные отзывы критиков и поражает читателя хорошим спектром повествовательных форм и художественных приемов. Язык шведского писателя отличает ясность и четкость. Критики сравнивают его с Кафкой, Пером Лагерквистом, Стигом Даггерманом и Эрнстом Хемингуэем. Очевидно, что перед нами настоящий мыслитель. Читая его книги, понимаешь, что Гарай, хотя и атеист, но, судя по всему, непримиримый агностик, вечно ищущий ответы на свои вопросы. Писатель придерживается того мнения, что все, что с нами происходит, есть не что иное, как встречи с прошлым. А новая мысль и новое слово рождаются из того, что уже было обдумано или сказано, из того, что мы узнали ранее, и из наших традиций и воспоминаний. В то же время иллюзия новизны рождается еще и из опыта, сформированного нашими переживаниями и чувствами, главные из которых — вдохновение, импровизация, любовь и злость. Так творятся миры. Так жизнь приобретает новое содержание. Рождение нового мира может принимать многообразные формы. Оно представляется нам то битвой, то игрой воображения, то танцем на обломках руин. Но именно благодаря этому многообразию и можно расслышать, как возникает и как оформляется мысль. Почему писатель задает себе и нам эти вечные вопросы о том, почему человек одинок перед жизнью и смертью, одинок среди веселья и смеха, одинок перед Богом? Каждый хоть раз в жизни задавал себе эти вопросы, но есть ли на них ответы? В России опубликованы 8 рассказов писателя из книги «Крыса и другие злые рассказы» в издательстве «Иностранная литература» за 2016 год. А мы знаем, что в этом журнале печатают наиболее интересные и значительные произведения современной мировой литературы. Вышедшая в этом году на русском языке его книга
«Тайные записки церковного сторожа» выдвинуто на литературный приз «НОС». Все это открывает для нас, российских читателей, этого самобытного и вдумчивого автора. Говорят, краткость – сестра таланта. Знаете, это правда. Я лишний раз убедился в этом, познакомившись с работами вот этого автора, Мелкиргарай, человек, которого я читаю, в общем, недавно. И случайно я на него вышел, вернее, вышли на меня, предложив почитать его рассказы на камеру. Вот. Вы знаете, емко, кратко. Это сразу и литератор, и теолог, и философ. Очень я люблю, когда коротко о важных вещах говорят. А к тому же тема сборника «Крысы и другие злые рассказы» – зло в самых разных его вариациях и ипостасях. А поскольку уж так вышло, что я большей частью работаю, исполняю роли злодеев и всяких прочих мерзавцев, этот автор для меня еще важен как учебник. Так что с ним я не закончил. Надеюсь, что мы с ним и лично познакомимся, поработаем еще. Мне нравится. Я советую обратить внимание на работы этого шведского писателя, шведско-чилийского. Нормальное сочетание. Шведы, холодные, такие рассудочные шведы, с одной стороны, а с другой стороны латиноамериканцы с их карнавалами, кровью вот этой бурлящей, яркой. Ну, собственно говоря, вот мое вам слово. Читайте. Книжки вообще, в принципе, полезно. Вот. А хороших авторов тем более стоит почитать.